Скоро я тебя куплю, и ты будешь моей. Здравствуйте, мне понравился мотоцикл, я уже готова оплатить. А какая модель? Вот этот. Простите, какой? Вы имеете в виду, может быть, вот этот? Да нет же, ну вот этот. Отличный выбор, вот хороший. Так, стоп, вот так вот будет, наверное, понятнее уже, а? Вот этот мотоцикл, на. Ну и какой у вас бюджет? Так как и стоит, вот 25 тысяч долларов. Ну это не актуальная цена уже, понимаешь? Тут, Подождите, такое ощущение, что вы не хотите мне его продавать просто. Почему? Понимаете, это ужасный мотоцикл, он нам совершенно не понравится, мы его давно хотим Уволить, Марина. А этот мотоцикл прекрасен, он очень вам подойдет.